Киевская область, <coughs> город Васильков, 38 лет. Ничего. мы ходили на стрельбы, мы ходили. Сколько пять раз, по-моему, мы ходили на стрельбы. А так, ну, отступать, наступать, ползать, лежать. Ну, так нет. Ну, так хорошо. рация нас вела, мы же подходили, по нам АГС начал работать, отошли. Еще раз подошли, по нам стрелковое оружие, давай работать. Мы это шли, мы же по рации, может, это не наша позиция, мы это же уже русские там. Да. Получается, кто меня в плен брал, Сорока, э, он одного и того же телосложения, тоже с как тот, кто должен был э, старшим той позиции. И э, я не знаю, откуда он сам, потому что э, в самолицах было, в принципе, там процентов 40, донецких местных, которые могли разговаривать заваривать и на русском, и на украинском. И, соответственно, <coughs> как бы... Когда я уже понял, что позиция далеко не украинская, ну, мне уже не было куда деваться. Тут пулеметчик, тут автоматчик, тут три человека стоит. Ну, взяли в ну, слава богу, не застрелили.